Я часто слышу фразу от своих пациентов, что у их родственника часто останавливается дыхание ночью. И, как вы помните, в предыдущем ролике я рассказал, что такое апноэ сна. И напомню сейчас, что это состояние, при котором во время сна возникают периоды временного прекращения дыхания. И теперь я хочу поговорить о причинах возникновения данной проблемы. Что же может способствовать развитию апноэ сна? Во-первых, это мужской пол. Апноэ сна встречается в 2-3 раза чаще у мужчин, чем у женщин. Хотя риск становится одинаковым для женщин в период пери- и постменопаузы. Вторая причина – это лишний вес. Риск апноэ хорошо коррелирует с индексом массы тела. В одном исследовании увеличение веса на 10% было связано с 6-кратным увеличением риска развития апноэ сна. В другом же исследовании умеренное и тяжелое апноэ сна, это индекс апноэ более 15, встречалось у 11% мужчин с нормальным весом, у 21% с избыточным весом и у 63% с ожирением. Это когда индекс массы тела более 30. Аналогично у женщин, у 3% с нормальным весом, у 9% с избыточным и у 22% страдающих ожирением. Третья важная причина – это анатомические особенности. Сужение носовых ходов, низкое расположение мягкого неба, увеличенный небный язычок, аномалии лицевой части черепа, смещение нижней и верхней челюсти назад, так называемая ретрогнатия, врожденное недоразвитие челюстной кости, микрогнатия. Также существуют еще и менее изученные факторы риска. Например, это курение. При курении может увеличиваться риск развития апноэ, а также ухудшаться его течение. И в одном из исследований выяснилось, что у курильщиков вероятность иметь проблемы со сном в 3 раза выше, чем у людей, которые никогда не курили. Очень важное влияние оказывает семья. Это может быть обусловлено общими поведенческими или окружающими факторами. Также возможно наличие генетической предрасположенности через такие факторы, как строение краниофациальных тканей. Очень важным фактором риска это потребление снотворных и успокаивающих препаратов. Эти лекарства могут снижать мышечный тонус и способствовать возникновению обструкции в верхних дыхательных путях. Я рассказал самые распространенные причины возникновения апноэ сна, и в следующих видео я расскажу о способах диагностики данной проблемы. Пожалуйста, поделитесь этим видео с тем, о ком заботишься.